Здравствуйте, дорогие друзья, с вами Лариса Николаева. На сегодняшнем занятии я вам покажу, как играется песня из репертуара певицы Натали «Ветер с моря дул». Ветер с моря дул, ветер с моря дул, нагонял беду, и сказал ты мне, больше не приду, видно не судьба, видно нет любви, видно надо мной, посмеялся ты, видно не судьба, видно нет любви, видно надо мной, посмеялся ты. Я тебя люблю, честно говорю, ведь ты знаешь сам, как тебя я жду, видно не судьба, видно нет любви, видно надо мной, посмеялся ты, видно не судьба, видно нет любви, видно надо мной, посмеялся ты. Я исполнила только 2 куплета, я думаю, что в принципе этого будет достаточно. Итак, я сыграла в тональности ля минор. На самом деле эта песня звучит немножко в другой тональности, но тональность ля минор, она очень удобна для начинающих, и эта песня несложная. Поэтому я думаю, что вы, если вы начнете только начинающие, да, и вы быстро с ней справитесь. Итак, песня имеет куплетно-припевное строение, да, то есть здесь и куплет есть, и припев есть. Припев у нас повторяется 2 раза. В куплете у нас и в припеве получается по 4 строчки. Единственное, что поскольку припев играется 2 раза, получается всего 8 строк, да? 3 куплета. Тональность ля минор. Аккорды в ля миноре в этой песне у нас получаются какие? АМ. Мы будем играть с 5-й струны, ДМ, аккорд ре минор с 4-й струны, аккорд Е ми мажор с 6-й струны, аккорд соль мажор Ж с 6-й струны, аккорд С с 5-й струны ми мажор, аккорд А7 тоже с 5-й струны. Ну вот, пожалуй, все аккорды. Еще у нас будет появляться аккорд Фа мажор. Фа мажор это в проигрыше. Его можно использовать, можно и не использовать, это уже на ваше желание, вот этот проигрыш. Аккорд Фа мажор с 6-й струны F. Так, теперь давайте смотреть, где у нас тут сильные доли. И да, вот еще забыла сказать, значит, здесь такой бой играется вниз, вверх, бросаем руку вниз, вверх. Если бой еще вам дается сложно, то порепетируйте его на любом аккорде. Можно даже на аккорде ля минор, можно на аккорде ми минор, на любом совершенно. Если сложно зажимать, еще долго держать пальчики в нажатом состоянии, да, можете просто приглушить струны, слегка касаясь все струны либо указательным, либо всеми пальцами, и просто поиграть правой рукой вниз. Вниз, вверх, бросаем руку, вверх, вниз, вверх. Значит, смотрите, когда мы играем удар вниз, пальцем П, да, мы стараемся попасть именно, сыграть этот аккорд с той струны, откуда у нас идет название аккорда. Аккорд ля минор с 5-й струны, да? С 5-й струны, значит, мы играем. Дальше пальцем И все остальное играем. Только первый удар пальцем П играем. Палец П, палец И, это указательный. Дальше вниз, вверх. Причем пальцем И мы стараемся играть только по тонким струнам. По басовым не надо. Вот басовые это толстые, да? Тонкие это вот, которые как похожи на леску. Вниз, вниз, вверх.
когда играем вниз, вот тыльной частью большого пальца, глушим басовые струны, чтобы у нас не было лишних звуков, чтобы у нас аккорд не фонил, а звучал более четко. Вниз, вниз, вверх. Бросаем руку и опять по тонким струнам пальцем И. Вверх, вниз, вверх. Еще раз. Вниз, вниз, вверх. Бросаем. Вверх, вниз, вверх. Не забываем глушить струны. Вот этот блок боя мы играем на каждом аккорде, за исключением тех мест, когда у нас быстро меняется аккорд ля минор на ми мажор, аккорд АМ на Е. Здесь мы как бы делим бой пополам, и получается это в конце получается, в самом конце куплета, да, припева, в самом конце припева. Вниз, вниз, да, то есть сначала пальцем П, ля минор мы играем, потом пальцем И глушим, да, это первая половина боя, и потом переход на Е, мы играем все остальное, вверх, вниз, вверх. Вот этот момент тоже надо будет отрепетировать, если он еще не получается у вас. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Это в тех строчках, в тех словах, где у нас получается «посмеялся ты». Посмеялся ты. Так, а теперь медленно. Ветер с моря дул, ветер с моря дул, нагонял беду, нагонял беду, и сказал ты мне, и сказал ты мне, больше не приду, больше не приду. Видно, не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви, видно, нет любви, видно, надо мной, видно, надо мной. Посмеялся ты, видно, не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви, видно, нет любви, видно, надо мной, видно, надо мной. Посмеялся ты, посмеялся ты. Я думаю, что здесь все понятно. Желаю вам больших успехов и до следующего урока.